Идеальный фартук для идеальной кухни. Ни в коем случае не выбирайте плитку, мозаику, как бы красиво она ни выглядела. Смотрите, у такой плитки очень много швов, куда будет попадать вода или жир, если это в районе варочной панели. И это будет очень непрактично, потому что отмывать это крайне тяжело. Для идеальной кухни лучше всего использовать плитку широкого формата, там 60 на 120 сантиметров или 60 на 60. Самый идеальный фартук — это плиты форматом 3 или 4 метра. То есть представьте, на всей кухне можно сделать цельный фартук вообще без швов. Это визуально красиво, то есть если там есть какой-то рисунок, то он не прерывается.